запрещено принимать на референдуме. Ты понимаешь, вот в чем проблема? Хотя у нас сейчас уже другая ситуация, с огромное количество образованных людей, у нас есть доступ к информации, у нас скорость распространения информации, интернет и так далее и тому подобное. То есть мы можем все время мы можем принять решение. Половина страны может сесть за компьютер, нажать на кнопку и принять решение самостоятельно, без участия политиков, без участия каких-то там. Но все-таки мы выбираем 101 депутата. Мы выбираем 101 депутата, которые не работают на благо людей. Вот в чем проблема сегодня. И это может привести к народному восстанию. То есть вот то, о чем... Но обычно, когда верхи не хотят, а низы да, не могут, да? Да? И получается, происходит революция. То есть, да? В принципе, то, что, о чем говорил вот Айво Петерсон, то есть, это-то и происходит. То есть, нету инструментов у населения, у народа. Политики не слышат, чиновники не слышат. Там почему эстонец обращается, вот эстонец, да. Нейме, обращается к президенту чужой страны, не к своему президенту Алла Рукавицу, обращается к Владимиру Путину? Потому что как раз вот о чем и речь, то есть нету надежды на изменение ситуации. То есть вот Неми Лаль, он говорит, что вот, дорогой Путин, да, кто должен вообще этим заниматься? То есть выбрали у нас президента, который должен эти вопросы решать. Выбрали премьера, министра иностранных дел, которые эти вопросы, они решают это. Вот что они должны сделать. Они должны вот так вот протянуть руку к телефону и взять трубку и набрать номер Министерства иностранных дел или там Кремля и так далее. Но они этого не делают, поэтому вот что нужно. Вот народ вынужден, так сказать, сам брать трубку. Я думаю, что это правильно. Я думаю, что нужно, чтобы все люди из Эстонии, они взяли и позвонили. Позвонили в Россию, позвонили своим родственникам, друзьям, знакомым. Что они скажут? Министерство иностранных дел попросили там Сергея Лаврова, например, к телефону или Путина в Кремль. И они спросили бы, слушай, да, как вот Зеленский, когда началась война, да, он говорит, я же человек, ты давай, говорит, сядем и поговорим. Понимаешь?